Так, ребята, вот наша печурка из витебского кирпича. Здесь у нас лежанка, мы ее уже перекрыли в один ряд. И сейчас будем готовить на последний ряд. Чуть поработать с кирпичом нужно. Здесь у нас будет сама топка, то есть сама печка 3 на 4 кирпича. Сверху еще будет хлебная камера. Здесь у нас идет отопительный щиток, на высоту печки будет. И здесь стоит задвижка для выключения лежанки.